Множество причин. Как правило, это лишний вес. То есть в первую очередь мы рекомендуем людям похудеть. Далее проблемы могут быть связаны с носом. То есть это либо хронический полипозный риносинусит, либо деформированная перегородка носа может давать симптомы рохнопатии, ну или по-другому храпа. Также может быть провисание мягкого неба, то есть делают так называемую палатопластику, то есть делают насечки на мягком небе, это формирует рубцовую ткань, и мягкое небо оно становится чуть-чуть выше. В связи с этим мягкое небо не проляббирует во время сна и, соответственно, уходит симптоматика храпа. Также бывают проблемы из-за так называемой увули. Это небный язычок. Соответственно, его тоже бывает подрезают.